З вами я, ваша дява блонда і моя профешен. Сьогодні ми з'ясуємо, кому з дизайнерів вдалося зробити феєричний показ, а кому краще було б не викаблучуватися та залишатися у звичній для Ukrainian Fashion вік локації. Сьогодні у моя профешен Хто був самим ярким і творчески геніальним? Все про видовищні колекції та локації за потажним гостем. Давай! Вол! Жан Гріцфельд оголив єву бушміну. Да, я щаслив. Іван Фролов організував фешн-провокацію, щоб людям було весело. Ніку Медісон викрали просто з показу. Ну, все. Дима, очень приятно, что ты пришел к нам в студию. И вот сейчас мы поговорим о дизайнерах. Первый наш дизайнер это Ника Мэдисон. И как я помню, примерно два года назад ты говорил про ее шоу, что оно очень крутое. У нее есть вкус, она хочет быть дизайнером. Она уже одета в джинсовой курточке, в шапке модной. И шьет нормальные вещи, носибельные. Их можно одевать на улицу. Круто. Чи сподобается цього разу Диме Коляденко коллекция Ники Мэдисон? Скоро дизнаемся. Минулорічний проблемний показ Ніки Медісон у арт-галереї. Проблеми були з звуком, проблеми були з відео, проблеми були з моделями не завадив юній дизайнерці знову влаштувати презентацію своєї колекції на виїзній локації. Хоча ще за тиждень до показу Ніка щиро зізналась. Я ще не знаю, мені ніхто не сказав, і що місце Однак Медісон точно знає. Это парковка будет сто процентов. То есть я ищу именно парковочное место, чтобы показывал, как э, какие-то вот спортивные гонки люди будут стоять вокруг локации. То есть не будет сидений, тем будет все именно такое вот андеграунд такой вот. И запрошение Ника хотела сделать у выгляде дорожных знаков. Однако Москино выпередил дизайнерку и та змушена была відмовитися от своей креативной идеи. Я думала, что можно будет пригласить или может с люверсами, потому что много в коллекции пробита одежда люверсами металлическими. Думаю, может сделать их как бейджи какие-то, как пропуски на парковочное место. Давай посмотрим, как она показала себя в этом году, в 2015 году. Давай. Тож, натхненно байкерским духом Ника Мэдисон представила яскраву коллекцию графичных и зухвалых луков. Черный цвет, оголенные тела, красивые модели, прозрачные ткани, потом э, порванный джинс. И впевнена, что обрана на ней локация еще больше свободу выбору, яку она так пропагує. Мне понравилось, что все-таки Ника выбрала локацию именно подземной парковки. Ага. Но мне не понравилось одно, что она не сильно уважительно отнеслась к своим гостям, к своим зрителям, которые пришли на показ. Ну что же это такое? Она пригласила гостей а, и заставила их стоять. Но если бы я был дизайнером, я бы, конечно же, поставил стулья. Я же, конечно же, принес бы какие-то маленькие угощения, да, какие-то да. конфетки. Ну, чтобы людям было весело. Да, Знаешь, да, я, да, я говорю, у нас что... на М1. Я вообще в шоке. Мне так нравится, что получилось. Это впервые, если честно. Я вообще в этом нифига не понимаю. Для меня это все равно, что, я не знаю, я могу так делать. Наверное, это классно. Я вообще, для меня фэшн это вообще, я не знаю, что это такое. Вы видите, мне меня... это, это, мама б зашила в любом случае. Здесь действительно было ярко. Женя Галич, прирожденный байкер. Мне по приколу поездить на мотоцикле с девчонками. Ну что, следующий наш дизайнер Артем Климчук. Небесно, блакитні та пудрово рожеві відцінки. Артем Климчук у своїй новій колекції проявив себе як справжнього поціновувача жіночного романтизму, легкості та тендітності. Ця колекція про бажання бути вище, бути краще, про мрії, про надію про мрії здійснення і не здійснення. Артем мені знаком, правда? Він відомий вже дизайнер. Так, да, він молоденький, але відомий. Ну, по-моему, такая штука у Кати Сиченко тоже была. А мне знаешь, на что это все похоже? Надежда Крупская. 17-й <с> год. Что это за удивительное помещение, где он находится? Какое-то такое красивое, деревянное. Мне кажется, это какой-то салон автомобильный, честно. А я думаю, что это шкаф. Вот правда. А. Деревянный пол, Точно. деревянные Кстати, стены. Я да. думаю, что это большой шкаф. Офигенный он пригласил шпел. всех гостей э, к шкафу. Модели засунул. Они ж худенькие все, они все анорексички. Да. Он их всех засунул в этот деревянный шкаф. Открыл да, дверцы, понимаешь, как волшебник. И сказал, девочки пошли. И они красиво пошли. Очень все насипельно красиво и жарится на главное. Вот да -да. если б я была девочка, да. я бы это все одела, честно тебе говорю. Класс. Молодец. Хорошая локация, хороший вкус. Угу. Итак, следующий наш дизайнер это Леся Лознева. Леся Лознева уже мне нравится, потому что это по-звездному звучит. Майже у всех весна и лето ассоциируются с Зеленью, а у Леси Лозневой с сином. Но слушай, все нам не всегда нравилось. Сіна всегда круто, это по деревенски это хороший вкус, натурель, Знаєш как говорят французи? Більш того, дизайнерка не тільки зробила показ на сіновалі, а й одночасно з цим влаштувала зйомку своєї колекції для майбутнього лукбуку. П'ять красиві цвіта, посмотри, розове, тілесне, горчичне, в гарошик. Повітряні, прозорі та кульбабові. Часом дуже відверті луки дизайнерки підкреслювали жіночність та природність моделей. А что не все в кроссовках? Голубые кроссовки. Может быть, денег не хватило на обувь. Вот знаешь? обувь мне не сильно нравится. Я люблю, когда стреляешь. вот как ты, вот женщина красивая, молодая Понимаете? на каблучке. <свят> мне нравится этот показ, потому что натуральные э, декорации. Они хотят быть ну в, в натурели. <свят> да, это точно. Есть такое слово, быть в натурели. <свят> ну будет все просто зараз. Видишь, совсем голые Смотри, все ходили голые. там. голые. И не пропустить найти кавиша. У нас впереди еще парочку есть, и может быть кто-то да и споткнется. Далее, конечно же, у нас любимчик всей фэшн-тусовки. Две версии витают в кулуарах. То ли кто-то много платит денег за то, чтобы Фролова так сильно любили, то ли он такой талантливый, но все-таки кто-то платит денег, чтобы он был такой талантливый. Это мальчик или девочка? Это мальчик. Замечательный Иван Фролов. Іван Фролов, молодий дизайнер, який вже встиг підкорити український бомон. Ето теж фролобана, яка та нізміна сексуальність. Одягав чоловіків та жінок в паранжу, влаштовував показ із стриптизом на подіумі. Віділа парочку э, таких здержаних э, стюмарів. Понравилися пархатне золоти. Деже да від цього разу зібрав гостей в будинку вчителя. Щоб знову провокувати їх уяву. Колекція дуже сексуально агресивна завжди у нього. Ми створили свій код intelligent provocation код, в якому місце знаходження бандани на тілі означає певний фетіш. Вітіш зовсім голе. Все хадіта. У меня такое ощущение, что они все в спальных, смотри, халатах, ночнушках. Но, по-моему, это все Это круто. А посмотри на прически. Какие он красивые сделал прически своим моделям. Mm -hmm. Гулечка и все. Mm -hmm. Все зализано. это что значит? Хороший вкус у Вани. Mm -hmm. Это одежда для звезд, вот, допустим, для Ирины Биллы, для Тины Кароль, для тебя. Ой, да. Это, кстати, знаешь, хорошо. это очень хороший вкус. Это как дорогой парфум. Он, он, он что-то соображает в женской моде. Ваня Фролок. Вот я его даже запомнил. Иван Фролов. Иван а хороший дизайнер, хороший. Да. А локация тоже замечательная, потому что находится в центре столицы. Красиво. Все-таки дом учителя, белые колонны, зрители очень близко, так фирма. Далее у «Моя профессион». Что замыслила девушка-блонда разом с Димой Коляденко? Давай кого-то унизим, оскорбим и сделаем какую-то каку. Давай? Да кто из украинских дизайнеров все-таки отримає от знака эпатажного экспорта «Моя профессион»? Ну что ж, еще, конечно же, у нас уже очень знаменитая и известная Светлана Бевзой. Я знаю Свету Бевзу. У нее, ты знаешь, у нее такие клиенты, ну, богачи просто. Мы можем посмотреть, какую локацию для себя, для своего показа выбрала она из своих очень знаменитых и влиятельных гостей. Шокер на тонкие братели, завышена талия та для Светланы Бевзи, колеры. Черный, белый, та герчичный. Слушай, я когда-то прихожу к Свете Бевзи, я говорю, Света, пошей костюм, пиджак пошей. Она когда увидела мою яркую ткань, я чуть плохо не стал. Правда? Она сказала... И Ты знаешь, она мне пошила прекрасный пиджак. Правда? До сих пор у меня висит, я вспоминаю Свету, быстро и очень качественно. Улюбленница украинского бомонду для показу своей коллекции обрала Киевскую академию медиа-арту. Она просто подумала, ее клиенты и богачи никогда не были в таком разрушенном помещении. И где экзотики, она их туда пригласила. Они все пришли и сказали, ничего себе, Света Бевза, бабушка, первый раз, так тут круто. Она большой молодец, вот хочется ее поругать. Но я не буду ее ругать, потому что она, ну. Очень красиво все, конечно, шикарные ткани, да и локация, все вместе мне нравится. Ну вот так вот чудно мы с тобой сегодня по всем проходим. Слушай, а давай кого-то унизим, оскорбим и сделаем какую-то каку. Давай. У нас впереди еще парочку есть и, может быть, кто-то да и споткнется. Більшість дизайнерів намагається оголити жінку. А ось Лілія Літковська виявила бажання приховати жіноче тіло під луками маскулинного крою. Однак про жіночі тонкощі дизайнерка не забула Мережево та паєтки теж стали рівноправною частиною колекції. Вона практично завжди робить так, що показ закритий. вот эта вот тема закрытого показа всегда вот вокруг нее. То есть пригласительное достать невозможно. Проходят только ее клиенты, близкие друзья и выборочно пресса. Как ее любят звезды все наши украинские. Очень. И обе гости показу могли как-найкраще раздавиться новый образ сучасної жінки мегаполису Литковская влаштувала дефиле по сходинковым на навколо величезных дзеркал. Литковская крутая, дорогая, модная, носибельная. А ну, я ее не узнал, посмотри, она поменяла стиль. Она раньше была такая вот пацанка, бунтарка, я бы сказал. Да. А теперь посмотри, что она шьет. Да, такие. Женственная. Угу. Минимализм уже отошел, уже нет минимализма, уже любят краски, сочные цвета. Нет, дело не в мне кажется, она влюбилась. Да ты что? Вот да. это, ты думаешь, что она влияет... видно ну, Она видно, что Литковская влюбилась. Ну, посмотри, да. как все красиво, как все женственно. Так У моделей волосики распущенные. Каляденко всего лишь по одному платью понял, что Лилия Литковская влюблена. Влюблена однозначно. Мы тогда можем плавно переходить к нашему последнему герою этого ток-шоу резнина и мясо, назовем это так. Очень классный человек, обожающий камеры и прессы. Жан Грицель. Когда-то Лена Винярская мне снимала клип на песню «Чел, чел, чел, челаве, челаве, с заклепками. И Жан помогал одевать девочек в заклепку. И вот тогда, мне кажется, еще Жанна никто не знал в Украине. И Дима Калиденко позволил ему поработать в моем клипе дизайнером и стилистом. Господи, І, ну ні ну от, да, я щаслив. Я щаслив щасливим вибагливого дизайнера роблять не лише власні луки, а й дивні локації. Свою колекцію весна літо 2016 Ріцфельд вирішив показати у театрі на Подолі і цьому є ґрунтовне пояснення. У нас виникла геніальна ідея з Київ Модерн Балетом, которое просто невероятне раду поклітару музикальний театр Київ-модерн-балет. І вони просто немножечко пожили у нас сьогодні. перед шоу, для того, чтобы еще больше наполнить всех вот этой атмосферой танца, театром. Ой, хорошо. Ева! Красотка посмотри, Ева. Посмотри, А, да-да-да, на лицо Жанна, она, наверное, подружка его. Угу. Он, видно, ее одевает. Ева Бушмина, муза-дизайнера, ледве встигла на показ. Спевачка прямо с летака появилась на подиуме та представила первый образ коллекции под названием «First Night». Это дебют стопроцентный. Но как обычно у меня было мало одежды. Коллекция делится на такие периоды, где первый танец, ты смотришь балет, ты танцуешь вместе с балеринами, да. Потом ты плавно переходишь в какой-то контент-модерн, где появляется уже принт, где появляется какая-то клетка. Затем ты окунаешься в какие-то восточные танцы театра Кабуки, где есть вышивка, где есть э, цветы, какие-то грубые стежки. И вот ты сейчас заметишь, они не ходят, как обычные модели, э, по прямой. У них там сейчас рисунок начнется. Я не понимаю, как он добился от модели четкости в рисунке. А знаешь как? Очень он просто. Он бил их хлыстом. Он их бил, он а -а -а. их материл. Сто процентов. И он им не давал кушать. Вот он мне хотел поцеловать в губы. Но ничего страшного, как бы все счастливы. Well, no, хороший показ, хорошая локация. Так, что бы сказать такого плохого? Мы с тобой вообще никого не обсудили. А давай его... Так как-то неудобно. Неудобно, а -а -а. хорошее. Вот неудобно, да. А знаешь, что я понял? Вот а -а -а. все эти показы, которые мы сегодня посмотрели, они сделаны с душой, они сделаны с большим вот вдохновением. Они все художники внутри. Они нарисовали, потом они все это пошили, по -по выстрочили, наметали и показали. Кто-то насиновали, кто-то в театре. А -а -а -а. Вот они художники своего дела. Теперь только осталось поставить точку. И хочу, чтобы ты назвал кто был самым ярким и творчески гениальным. Мне бы хотелось отметить Жанна. Конечно же. И, наверное, я бы приз, вот от Дима Кириденко, да. все-таки дал бы Ване Фролову. Почему? Потому что он молодой, и у него уже настолько вот такая богатая душа к роскоши, mm -hmm. богатая душа к тканям, богатая душа к женщине. Вот там женщина, она красавица, она богиня. Вот какая должна быть женщина? Женщина должна быть одета в одежды от Вани Фролова. А тебе кто понравился Вань вот сегодняшнего вечера? Ване Фролова? Да. Ну, все. Не пропустить наступной субботы найти кавищи подробности из закрытой наизирковишивы чирки M1 Music Awards. Спасибо тебе огромное, что ты сегодня пришел к нам в студию. Мы с тобой посплетничали про украинских звезд. А с вами была я, ваша девушка блонда, и это моя профессия. Побачимся.